Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Hare Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga Nitai Gauranga Jaya Gauranga Jaya Gauranga Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga Nitai Gauranga Nitai Gauranga Jaya Nitai Gauranga Jai Gauranga, Jai Gauranga, Nitai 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 Gauranga, Nitai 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 Gauranga, Jai Nitai Gauranga, Nitai Gauranga, Jai Gauranga. Jai Sachinandana Jai Gaurahari Jai Sachinandana Jai Gaurahari Jai Sachinandana Jai Gaurahari Jai Sachinandana Jai Gaurahari Jai Gaurahari Jai Sachinandana Jai Gaurahari Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari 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 bol, Hari bol, Hari bol, Hari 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 bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Hari bol, Nitai Gaur, Hari bol, Hari bol, Nitai Gaur, Hari bol, Nitai Gaur, Hari bol, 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 Gaur Brahmanande Hari Hari Bo Hari Hari Bo Om Ajnanatimiram Dasya Jnana Anjana Shalakaya Chakshur Unmilitam Jena Tasmai Sri Gurave Namaha Gurave Gaura Chandraya Radhikaya Istadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tadbhaktaya Namo Namaha Vancha kalpatarubhasa kripa sindhu bhaivacha patitanang pavanibho vaisnave vomamo Vrindai tulasi debbai priyai kesavasacha krishna bhakti padidevi satyavatai namo nama Sri krishna chaitanya prabhu nityananda Riyadvaita Gadadhara Srivasadi Gauru Bhakta Vrinda Bula Hare Krishna Hare Krishna Krishna Hare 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 Rama Hare Rama Rama Rama
Bolo Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Bolo Sri Gurudev Ki Jai. Itali La Prabhu Shashila Bhakti Sarvabhu Siddhanti Goswami Maharaj Ki Jai. La Prabhu Shashila Bhakti Vedanta Srila Narayana Goswami महाराज की जय जय भक्ति वेदांत स्वामी महाराज की जय बलसिंगा प्रभुपाद की जय ताई गौर प्रेमानंदे हरि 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 हरे कृष्णा ओके सुंदर गोपाल यू डू ट्रांसलेट यस गुरुदेव ओके कंट्रोल है ना बिफोर यू हर्ड दिस इज द मना शिक्षा ये You are hiding here in Manasikya. And this Manasikya, you are already here in a Guru Goshte Goshtalayasu Sujane Bhusaragani Swamantre Sri Namne Brajadondasa. You know, continue, you are listening one to one. Today you are listening, you know, which mantra you got, Sri Gurudev, Swamantra. You know, this own mantra, you have some nishtha, you know, determination to your mantra. Why this mantra not different to Krishna? Mantra and Krishna, they are the same. Yeah, this is the same. So you are hearing, you know, this is the past time of Gop Kumar, you know, past time of Gop Kumar, you heard, you know, they are telling when this Gop Kumar, he got mantra from this Kamaksha Devi. Yeah, and when you start chanting, this is the, you know, Kam Gayatri, Krishna Mantra Kam Gayatri, when you start, then this power of this mantra, you know, when he has any desire, then he takes to that place. Slowly, slowly, Bhur, Bhuva, Moha, Jana, Tapa, Satya, you know, all one planet to another planet, one planet to another planet, he takes this mantra. Why mantra himself is a Krishna? But when going to one planet, another planet, but he not satisfied. Why? He chanting Gopal mantra. And this Gopal mantra, whatsoever deity is the Krishna. And he is the own mood, he is the Sakyaras, you know. His own mood is the Sakyaras. So he went to heavenly planet also. Yeah. He went to Satyaloka also. He went to Brahmaloka also. He went also Narayana Loka, he also went there, but he not satisfied. He went to Ram Loka, Ajodhya, there also he not satisfied. Then he went to Dwaraka, Mathura, but he not satisfied. But when he went to Goloka Vrindavan, when he meet to Krishna, you know, when he meet to Krishna, then embraced to Krishna, Krishna, he embraced to him, then he completely satisfied. Oh, you know, today I got my own form, you know, got my own, my desire. So, telling, you know, this mantra you are chanting, this mantra not ordinary mantra. So necessary, he can by love, affection, he can chanting this mantra very nicely, he can chanting this mantra. And when chanting this mantra, before you are doing Achman, yeah, calling all holy river, and establish all tilak and very nicely determination one pointed necessary you can chant this mantra. Then power of this mantra, then he take to one planet to another planet. Last he take this mantra you Goloka Vrindavan. So necessary you can chanting this guru mantra very nicely. So you are getting so mantra, then meaning you can love affection to your mantra. Хари Кришна, дорогие друзья, Гурудев сказал, что мы уже начали слушать Манакшикшу, первую шлоку, и мы в прошлый раз прослушали Гуру Гоштхи, Гоштхалайшу, Суджане, Бусарагане. А сейчас, сегодня мы обсуждаем Свамантры, да, то есть Рагунат Дас Госвами, он говорит, дорогой мой брат Ум, припадай к твоим стопам, я прошу тебя смиренно и ласково, пожалуйста, отбрось всю гордыню
и быстро пробудив в себе возвышенную и не имеющую равных любовь и привязанность, во-первых, к Шри Гуру, к Враджадхаме, жителям Враджи, вайшнавам, браманам, и сегодня мы проходим своим дикша-мантрам, святому имени, да, и начинаем с дикша-мантр. И Гурудев сказал, что это мы будем делать на примере Гопы Кумара из Брихата Бхагаватамриты, который написал Санатана Госвами. И Гопа Кумар, он получил мантру от Камакья Деви. И он сразу начинает ее повторять, и его желание, его сердце начали его вести по разным мирам. Он на разные, в разные попадает, он на разные планеты, в разные обители, в разные реальности. Почему? Потому что эта мантра, это не что-то обычное, это сам Кришна. Да? Камакья Деви дает ему Гопала мантру. И Гопа Кумар приходит на Сатья Локу, там, на Брама-Локу, затем на Вайкунху, на Рама-Локу, в Двараку, в Мадхуру, но он нигде не находит удовлетворения. Везде его сердце зовет его дальше. Почему? Потому что сварупа Гопа Кумары – это Сакья-раса. Вот, он друг, он пастушок Кришны, и он, у него сокровенное желание его сердца – это обнять Кришну. И он продолжает дальше снова и снова повторять эту мантру, и она выполняет желание его сердца. Да? И в итоге он приходит во Вриндаван, и Кришна обнимает его. И тогда Гопа Кумар говорит, что все, сегодня я выполнил желание своего сердца, сегодня я обрел этот настоящий мой духовный поиск, он завершился здесь, потому что я как бы вот, почувствовал себя в своей форме, как бы в своей духовной форме. И Гурудев говорит, что это все сделала его мантра. Мантра привела его из одной обители в другую и в конце концов дала ему возможность встретиться и обнять самого Кришну, выполнить его сокровенное желание. Поэтому мантры, которые мы получили от Гурудева, это не что-то такое обычное, это сам Господь. И поэтому Гурудев говорит важную вещь, обратите внимание, говорит, что нам нужно по отношению к ним, как относиться, вот, очень ответственно, с любовью, преданностью повторять. Но до того, как мы повторяем их, мы наносим тилаку, ставим на 12 частей тела, да, совершаем ачиман, наносим тилаку, и с твердой верой, вниманием мы повторяем мантру. И таким образом она нас ведет от реальности к реальности, да, от мира к миру, и в конце концов приводит нас во Врадж, на Голоку, во Вриндаван. Okay. So, because this is the so mantra, then telling the so mantra sinamne, your love person to also namne. This whose name Gurudev he gave to you, this is the holy name Krishna, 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 Rama, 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 Hari, Hari. So, your love affection to this. Holy name, yeah, the holy name. So there are two kind of name also. One is the Gauna name, secondary name. One is the eternal Mukhya name. There are two kind of name. And Mukhya name is the Hari, Krishna, Govinda, Radhakanta. You know, there is the Mukhya name, important name. And one is the secondary name. This is the Patibhavan, Paramatma, Brahma, yeah. This is the secondary name. And mostly, you know, among the all name, whose name is the topmost name? This is the Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare Hare. This is our main name. This is the holy name, you know. So, one upon a time, Shankar Parvati, he asked to see Vavala Prabhu, Whose name I can chanting? Then Shankar telling, oh Parvati Aradhananam Sarvesang, Vishnung Aradhanam Param. Among the all names, the Vishnu name is the topmost name. Now Parvati start to chanting this Vishnu name. Not 1,000, you know, there are 1,000. If Bhishma, he do pray to Krishna, there are 1,000 name of Lord. Every day she chanting. After when someday went, then Shankar telling of Parvati, among the this name, another name also some very powerful and a very
very, you take very little name, but you got more fruit. Well, what is this name? Well, Ram, Rameti, Ram, Rame. You know, they are telling Ram, Rameti, Ram, Rame, Sahasra, Nama, Vistulyam, Sri Ram, Nam, Varanane. Lo, Sundari Parvati, beautiful Parvati. If 1,000 times you take the name of Vishnu, if only one time you take the name of Ram, then but same fruit. Then Parvati start chanting, oh, Jai Ram, Sri Ram, Jai Jai Ram, then starting. After some days when chanting, again Shankar telling, oh, Parvati, more than, you know, more than a powerful, superior name, some name. Well, what is this name? Then telling, Sahasra Nam Nam Punya Nam Trira Vitvatu Jat Phalam Eka Vritvatu Krishna Sa Namaika Tat Prachat. This meaning, if three times you chanting, this is the 3,000 name of Vishnu, but when you chanting only one time of Krishna name, then you got the same fruit. Then starting chanting the Krishna name. After some day, Shankar telling, oh Parvati, today I am telling some secret name to you, you know, with very, very secret name, blue, and very powerful name. Blue, who is name? Krishna himself telling, Mama Naam Satyana Piradha Naam Sadutam. Meaning, if somebody only one time telling name of Radha Rani name, if somebody telling 100 times of name Krishna, what is the fruit of 100 Krishna's name? If only one time chanting name of Srimati Radharani, then you are got the same fruit. Oh, necessary, I can every day, I can chanting Radhe, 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 Radhe. Hello, Parvati, there are some secret also. But what is the secret? Well, if telling the name of Radharani, there Radharani never coming. Krishna is the coming. Krishna. And then, well, if telling the name of Krishna, there Radharani coming there. Well, Radharani, when telling Krishna become happiness, and when telling Krishna's name Radharani, then happiness. Then Parvati will Prabhu. Then what kind of chanting? Well, you can chanting both names. Well, how? This is the Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Ram, Ram, Hare Hare. You know, this, so this name is the among the all name. This Hare Krishna Mahamantra is the very, very powerful name. So telling your love, affection to your own name. This is the Mahamantra. И дальше Гурдев говорит, разбираем вторую, то есть следующую васту, да, следующий объект, которому нужно развить любовь, да, и это святое имя, то есть Махамантра. И Гурдев говорит, что есть два вида имен Господа. Это Гауна, второстепенный, и Мукья, главное. Вот примеры Гауна — это Патита Паван, Параматма, Брахман. А Мукья имена — это главные имена Кришна, Говинда, Гопи, Джана, Валабха. И более высокая вещь — это сочетание, да, сочетание святых имен в Махамантре. И это самое главное, самое высшее, что приносит благо. И по этому поводу Гурдев рассказывает историю. Однажды Парвати, она спросила Шиву, какое служение является самым высшим? И Господь Шива ей отвечает, Арадхам Сарвишам Вишнор Арадхам Парам, Тасмат Паратарам Деви Тадинам Самарчанам. Но сначала он произнес как бы первую часть. Он говорит, среди всех поклонений самое высшее, да, Арадхам Сарвишам Вишнор Арадхам Парам, самое высшее поклонение это Господу Вишну. И поклонение, повторяя его святое имя. И тогда Парвати начинает повторять имена Вишну, вот тысячи имен она повторяет, и через несколько дней Шива приходит и говорит, я хочу открыть тебе секрет, есть еще более сокровенное. Рам Рамети, он произносит эту шлоку, в которой говорится, что если тысяча имен Вишну равняется одному имени Рамы, поэтому лучше повторять имя Рамы. Ну, Парвати начинает повторять имя Рамы. Еще через несколько дней Шива снова приходит и говорит Сахасранам, еще одну шлоку произносит, в которой говорится, что три имени Рамы или 3000 имен Вишну, да, это равняется одному имени Кришны. И уходит снова. Через несколько дней, ну, Парвати снова погружается в процесс повторения, через несколько дней Шива снова приходит и говорит еще одну шлоку, в которой говорится, что оказывается, 100 имен Кришны – это одно имя Радхи.
И Парвати начинает с удовольствием повторять радхи, рады. И затем Шива говорит, но есть еще один секрет. Если мы говорим рады, то приходит Кришна. А если мы говорим Кришна, то приходит рады. Потому что Кришна любит, когда прославляют Шримати Радхарани. А Радхарани любит, когда прославляют Кришну. Поэтому Шива говорит, лучше всего повторять вместе имена Хари и Кришна. И лучше их повторять в форме Махамантры. Хари Кришна Махамантры. Поэтому Гурудев подытоживает, говорит, что вот, наша задача – это развить отношения с Махамантрой, именно с Хари Кришна Махамантрой. Да? Полюбить Хари Кришна Махамантру. Развить беспрецедентную любовь к Махамантре. Окей. Хорошо? Хорошо. Yeah. So necessary to your love, affection, this Hare Krishna Mahamantra, you know. So telling this holy name is the telling Nama Chintamani Krishna Chaitanya Rasa Vigraha Purna Sudha Nitya Mukta Avirnatvat Nama Namina. So telling what is the glory of this holy name? Nama Chintamani. But what is this holy name? This holy name is the Chintamani. What is the meaning of Chintamani? When what you can think, you know, ask this is holy name, then this holy name, he fulfilled your whole desire. He can fulfill your whole desire. So, the name Chintamani. And name is the Krishna himself. Krishna and Krishna name is not different. Name Chintamani Krishna. Telling Chaitanya. Chaitanya meaning, he also consciousness, Lord name. Chinta Chaitanya Rasa Vigraha. This holy name, you know, they are all Ras also present this holy name. You know? All Ras is there is the holy name. Rasa Vigraha Purna Sudha Nitya Mukta Abhirnatvat Nam Namina. This name is the complete the Sudha, and he is the eternal, and he also liberated. And Krishna, Krishna name is the not different, is the same. So necessary you have Gurudev, whose name he gave to us, so necessary you can chanting this holy name. You know, Mahaprabhu telling, Iha japa gya sabe kariya nirbandha. Meaning, I gave this name to you, you can chanting this holy name, keep some fixed number. Not like this today, you're chanting some round. And when tomorrow you have not good mind, then you cannot chanting. A little bit chanting, hanging your mala, bole. No. Telling necessary to chant this holy name, keep some fixed round, you know. If did not keep the fixed round, then what happening? Your bhajan going increase, not decrease, then you can don't understand. Yeah. So necessary to sit down one place. Yeah. If your mind some disturb, sit down in front of a deity. You can sit down thought of Tulasi, like this Sri Chaitanya Mahaprabhu. Yeah, Sri Chaitanya Mahaprabhu is sitting the front of Tulasi and he chanting this holy name. Yeah, he chanting this holy name. So you can stand sitting the front of Tulasi tree when chanting, why this Tulasi is the present, he is the Krishna Bhakti Prade Devi, this Tulasi. So sitting the front of Tulasi, you can chanting some holy name. And when some chanting this holy name, you know, you can pray to Lord and weeping. So Bhavana Goswami Maharaj always telling, oh, you can, when chanting this holy name, you can weeping and calling, oh Krishna, oh Radharani, you can give mercy to me. Yeah. So you can nicely chanting this holy name. So Mahaprabhu telling Sarva Siddhi Haibe Savar. When you chanting this holy name, you can get all kind of perfection, you know, Sarvasiddhi. What is the Sarvasiddhi? Sarvasiddhi is the Krishna Prema. You can get this Krishna Prema. And eternal happiness, you can, when you chanting this holy name, necessary, you can, by love, affection to your, this holy name, yeah. Хари Кришна. Дальше Гурудев говорит, что он говорит, поэтому любите Махамантру и произносишь шлоку Нама Чинтамани Кришна Чайтани Раса Виграха Пурна Мукха Нитя Пурна Судха Нитя Мукта Абхирнатват Нам Нам.
я абхинатвам аннамми. И Кришна говорит, что это шлока славить святого имени, что Хари Кришна Махамантра это чинтамани, да, то есть она исполняет все желания. И читание раса виграха, да, оно живое, оно сознающее, сам Господь. И раса виграха, в нем есть все виды рас. Оно абсолютно чистое, да, и оно мукхьям, дарующее освобождение. И также оно абхинатвам намнамми, оно не отличное от самого Кришны. То есть святое имя – это сам Кришна. Поэтому Гурудева говорит, мы получили святое имя от Гурудева, и поэтому нам нужно прикладывать усилия в том, чтобы повторять святое имя. Махапрабху говорит, обязательно повторяй святое имя Нирбанха. Да? Что значит Нирбанха? Значит фиксированное число раз. И Гурудев говорит, это обязательно делать, потому что иначе что получается? Там сегодня какое-то число раз повторил, завтра там другое число раз. И когда так человек практикует, то нельзя прогресс фиксировать. А у нас сейчас как бы один из показателей этого, это насколько мы повторяем качественное и количественное святое имя. Поэтому нужно зафиксировать определенное число святых имен, дать обет и следовать этому обету, да, Нирбанха. И лучше всего повторять перед Туласи. Почему? Потому что мы знаем, что Туласи, да, это Кришна Бхакти Прадая Деви. Она та, которая дарует Бхакти. Поэтому можно молиться, взывать и просить, чтобы она тоже привела милость. И повторять нужно не механически, да, но с любовью. Что это значит? Это значит молиться, да, и плакать. Вамана Гусай Махарадж, он говорит, что именно вот в повторении должен происходить плач. Вот, человек должен просить, преданный должен просить, пожалуйста, о Радха, о Кришна, пожалуйста, даруйте мне милость. И это будет как бы хорошим стандартом повторения. Махапрабху обещает, если ты так будешь повторять Нирбанха с чувством, с любовью, то он обещает, что сарва ситхи, да, ты получишь все совершенства. И какое самое высшее совершенство? Это Кришна према, да, вечное счастье в отношениях с Кришной. И поэтому Гурудев говорит, для этого нужно серьезно относиться к нама баджану, к практике и с любовью повторять свое имя. Хари Кришна. Огья Гурудев. Огья? Yes. So, then tantaling braja nabadvanda sarani. Yeah. You can take shelter to whom? You can take shelter to this Radha Krishna lotus feet. You can take shelter to shelter of Radha Krishna, lotus feet of Radha Krishna. Why? You know, Krishna is the supreme personality of Godhead. You know, this is, so Brahma is telling Ishvara Parama Krishna Sachidananda Vigraham Anadi Radhi Govinda Sarva Karana Karanam. Yeah. So Krishna is the supreme personality of Godhead. So you can try explain what is the meaning, okay? Ishvara Parama Krishna. And who is the Srimati Radharani? Radharani is the, you know, all demigoddess. They are manifested to Srimati Radharani. So Bhaktivinoda Thakur telling, Uma, Rama, Satya, Sachi, Chandra, Rukmini, Radha, Avatar, Sabe, Amnaya, Bani. This meaning all demigoddess. Uma, Rama, Satya, Sachi, that everybody manifested from Srimati Radha Rani, no? And for Krishna also manifested all incarnation, Matsya, Kurma, Baraha, Nrisingha, Vamana, Parashuram, Ram, Balaram, Rudra, Kalki, like this. So you can take the shelter of whom? Radha Krishna, lotus feet. And here, Sri Bhaktivinoda Thakur, yeah? So Bhaktivinoda Thakur telling how very Krishna very quickly, how you can attain to Krishna very quickly. So Bhaktivinoda Thakur telling Radhika Radasi Jadi Hai Abhimana Sighra Milai Tab Gokulakana. If somebody has this kind of a proud, which kind of a proud? Oh, I am is the mad servant of Srimati Radha Rani. Yeah, mad servant of Srimati Radha Rani. If this kind of you are proud, then very quickly, you know, very Krishna, very quickly, you can get Krishna very quickly. Sighra milayitave
Gokula Khan. Very quickly Krishna became. So Bhaktivinoda Thakur telling Radha Pada Chari Jejana Chejana Jebhava Shebhava Thake Amita Radhika Pakka Pati Sada Kabhu Nai Hirtake. Bhaktivinoda Thakur, you know, he telling if somebody left Srimati Radharani in lotus feet, yeah? Yeah? But if somebody left, but how he can stay, he can stay. But I am always, you know, I am always Radhika Pakka Pati Sada. I am always staying side of Srimati Radha Rani. And who is the without Radharani? Who is the direct drive worship to Krishna? I never want the face of that person. Yeah, I don't want the face of person. So I am always, yeah, I am take the side of Srimati Radha Rani. So, telling, so you can take the shelter of this Jugal, Radha Krishna. Oh, Gurudev, you became very distant. Can please connect. Phone coming, you know? Phone I can... Oh, Gurudev, Hare Krishna. I cannot hear you. Gurudev, connect. Is some phone coming, you know? Okay, you can tell. Now listening? Okay, I will translate. Итак, дальше Гурудев говорит следующее, да, к чему нужно развить беспрецедентную любовь. Это Враджа Навайова Дванда Шарани. Да, то есть нужно развить также преданность, да, преданность Шиши Радхи Кришна, вечно юной божественной читы. И принять в них прибежище. И Гурудев объясняет, почему. Почему важно принять прибежище, лотосный стоп, Шриши, Радхи и Кришны. Потому что Кришна – это Верховный Господь, Своям Бхагаван. И приводит шлоку Ишвара Парама Кришна Сачитананда Виграха Анади Радир Говинда Сарва Карана. И в этой шлоке, это шлока из Брахма Самхиты, Господь Брахма, он когда прославляет Кришну, да, когда он извиняется после того, как украл телят и пастушков и усомнился в том, что Кришна – Верховный Господь, когда Кришна ему это доказывает, то Господь Брахма, он начинает прославлять Кришну и говорит эту шлоку. Ишвара Парама Кришна говорит: «О, Кришна, ты Верховный Контролирующий, Ишвара Парама, ты высший объект, высшее сознание, Парама Кришна, да, ты Кришна, тот, кто дарует радость, и твое имя Кришна». Сачитананда Виграха, ты полностью трансцендентный, да, ты суть знания, вечность и блаженство. И Анади, ты безграничный. Ади, ты всегда существовал, ты источник Говинда, да, тебя также зовут Говинда, то есть тот, кто доставляет радость и заботится о коровах, о чувствах, о гопе. Анади Радхи Говинда, Сарва Карана Карана. Сарва Карана Карана, ты причина всех причин, да. Начальное звено этой цепочки причинно-следственной связи, ты источник всех всего. Таким образом, Господь Брахма, он говорит, что именно вот именно Кришна, именно личность Кришна, да, пастушок, перед которым стоит сейчас Господь Брахма, именно ты являешься той самой изначальным Верховным Господом, и тебе я приношу свои поклоны. И дальше он... Брахма Самхити говорит Говиндам, Адипушам, Тамахам Ванджаме. Говинда, я приношу тебе свои смиренные поклоны. Поэтому Кришна высший. И также Радхарани. Все полубоги, да, все полубогини исходят, это проявление настроения Шримати Радхарани, да, в той или иной обители. И Бхактивинода Такур, он говорит, что Урма, Рама, Сатья, Шачи, Чандра, Рукмини – Рада Аватаравани. Он говорит, что все они являются, все они происходят из Шримати Радхарани, и все они поклоняются, восхваляют Шримати Радхарани. И, соответственно, из нее происходят все полубогини. Да, из Кришны происходят все аватары. Курма, Матсья, Варахадев, Нарисимхадев и так далее. Поэтому самое лучшее, что мы можем сделать, это принять прибежище у божественной читы Шри, Радхи и Кришны. И Бхактивинода Такур, он говорит об этом. Он говорит,
что как это сделать, да, как принять прибежище. Это значит понять, что я слуга их, да, в себе этот абхиман, отождествление, что я слуга божественной читы. Радхира Даси Яди Абхимана, что если, он говорит, что если ты в себе развил гордость, что ты служанка Шримати Радхарани, то очень быстро ты обретешь милость самого Кришны. И дальше Бхактин Такур, он говорит, что там тоже из Баджана, Радхапада, он говорит, что если кто-то оставляет стопы Радхарани, пускай уходит, но я всегда сам лично остаюсь у ее стоп. И поэтому у ее стоп всегда как бы все благоприятное. И тот, кто оставляет ее стопы, я не хочу видеть такого человека. Поэтому самое лучшее, что мы можем делать, это принимать прибежище у Шри Шри Радхи Кришны, Божественной Читы. Хари Кришна, Гурудев, Огья. Огья? Quickly, Огья? Then telling the Дамбха, Дамбха Чодкар, and all kind of false ego, you know. You can left your all kind of false ego and doing bhajan. What is the false ego? Like this maya, kapat, crooked, avidya, and kutilata, duplicity, and this all kind of this false ego you can left and you can do bhajan. Yeah. So the telling at least this is the when doing bhajan, then necessary to anya bhilasita sunyam, gyan karmadya anabritam, anukulena krishna nusilanam, bhakti rutama. You can try explain. Okay. Anya bhilasita sunyam. So Gurudev telling this all kind of false ego you can live, you know, you can doing, you know, then doing shelter to this pure devotional, yeah, and this all kind of this material false ego can left everything. And Swarup Brahma, yeah, Asa Trishna, Swarup Brahma, you know, Swarup Brahma, Asa Trishna, yes. Aparad, you can left this all kind of false ego and you try to following this pure devotional. So telling Dambham Hitva. So left all kind of dhamma, false ego, and doing bhajan. Only who am I? Only I am only one identification. I am the eternal servant of Lord Krishna. Only one, where, you know, one identification you have only. И дальше Гурудев говорит следующее, что Рагхунатха с Госвами просит нас сделать, да, чтобы вот, встать на путь особого преданного служения. Да, вот, следующее, что мы должны сделать, да, дамба хитва, то есть отказ от гордыни, да, и перечисляет Гурудев, да, майя, иллюзия, да, чхала, обман, капата, лицемерие, авидия, невежество, кутилата, да, нечестность и порочность, шатхата – это различные проявления одного и того же явления – гордыни. То есть, что я считаю себя пупом земли, я считаю себя действующим, и вот это вот я, все вокруг меня, все я – это тело, все, что связано с этим – это мое. И оно в разных формах проявляется, как лицемерие, как нечестность, как порочность, невежество и так далее. Но, по сути, это вот корень один. И дальше Гурудев говорит, что поэтому вот это нужно оставить, да, и вместо этого, да, пустоту вот эту вот, которая сейчас занята гордыней, место, да, гордыню оставляем, и туда что помещаем? Помещаем баджан. И какой баджан? То есть, да, новое самоотождествление, что я слуга Хари, Гуру и Вайшнав. И мы начинаем действовать и жить с этого самоотождествления, да, по принципу «Анья Абилаш это шуньям», «Гьяна Карма Адьяна Авритам», Анукулена Кришна Анушилана Бхакти Рутаму, то есть по принципам чистого преданного служения. Это шлока, которая описывает, что такое чистое преданное служение, самое лучшее определение, которое дает Рупа Госвами в Бхакти Расамрита Синду. И оно значит следующее. Анья Билашита Шуньям. Это значит, что, что человек оставляет все виды своих
да, эгоистичных желаний, желаний эксплуатировать, да, наслаждаться за счет материальной природы, за счет других, анья билашита, шуньям оставить. И причем здесь есть суффикс «та», «анья билаш». Рупа Госвами мог сказать «анья билаш», да, но он говорит «анья билашита». Это приставка «та» значит, что но в исключительных случаях ты можешь обращаться к Господу за помощью, да, потому что, например, Драупади, она, когда с нее Душасан стягивал сари, она взывала к Кришне, и от этого ее чистая бхакти ни капельки не пострадала. Поэтому Рупа Госвами и пишет вместо «анья билаш» «анья билашита», этот суффикс, да, «та» указывает на то, что в исключительных случаях мы можем что-то делать для себя, да, просить Кришну для себя, но цель у нас должна быть сохранить тело для баджана. И тогда такое действие не покрывает нашу бхакти, оно остается чистым. Итак, «анья билашита шуньям», да, но все остальное шуньям отбрасываем. «Гьяна, карма, ади, анавритам». Также Рупа Госвами говорит, что чтобы наша бхакти была чистым, нужно, чтобы ни карма, ни гьяна, ни йога, ни тапасия не покрывали наше чистое преданное служение. Есть три вида гьяны, да? Тат прадартха гьян, там прадартха гьян и брама джива эко гьян. То есть мы тоже не всю гьяну отбрасываем, не все знание отбрасываем. Мы отбрасываем лишь знание, которое говорит о том, что душа является Богом, что оно едино с Богом, и что наша цель – слиться с Ним. А какое знание оставляем? Что я слуга Кришны, да? Живи расвару покой, Кришнера не тебя даст, что я вечный слуга Кришны. Такую гьяну мы оставляем. Тогда наша бхакти тоже не покрывается. Ведь мы же должны изучать шастры, мы должны узнавать сиддханту. В соответствии с этим мы должны разумно действовать в этом мире. Нам нужна гьяна. От этого наша чистая бхакти не страдает. Затем карма. Адьянавритам. Да, карма. Это что значит? Карма – это значит действовать для того, чтобы удовлетворить свои чувственные желания, чтобы удовлетворить свои потребительские, да, эгоистичные наклонности. Вот эту карму мы оставляем. И есть разные тоже виды кармы, и мы не можем жить без кармы на самом деле. Поэтому тоже нужно здесь понимать, что можно оставить, а что нельзя. Если понятно, что мы должны что-то есть, мы должны где-то жить, мы должны применять свой талант где-то, потому что мы не можем эту энергию просто в себе сдерживать. Поэтому Кришна говорит, что если ты будешь занимать, да, свою природу, вот того себя, который ты сейчас есть, для того, чтобы поддерживать это тело и делать это как служение Хари Гуру и Вайшнаву, то такая деятельность, да, такая карма, она не будет мешать твоему чистому преданному служению. И приставка «ади», да, «гьяна карма ади анавритам», «ади» означает, что другие вещи, типа йоги, типа излишнего аскетизма, тапаси, все это нужно оставить. Да, то, что покрывает бхакти, то, что подменяет нашу цель, да, стремление обрести чистую любовь к Богу. И это является внешним татасха лакшаном, да, татасха лакшаном, а сварупа лакшаном, самое главное, что является, да, внутренним признаком чистого преданного служения, это анукулена Кришна анушиланам. Это что значит? Анукулена, это значит благоприятное, да, с желанием доставить Кришне радость. И приставка ану, да, здесь несколько раз приставка ану, анукулена, да, анушиланам. То есть эта вот приставка указывает на то, что под руководством Гурудева, под руководством старших вайшнавов обязательно. Если нет руководства старшего, то это бхакти не является чистым. И тоже здесь нужно понимать, что здесь главным является именно мотив доставить Кришне удовольствие. Например, когда Чару и Муштика, борцы, выходили, боролись с Кришном, Кришне это доставляло удовольствие, он радовался, испытывая, да, эту рыцарскую расу, бойцовскую расу, но их бхакти не было чистым, потому что их желания, несмотря на то, что их действия радовали Кришну, но они, их бхакти не было чистым, потому что мотив был убить Кришну. С другой стороны, мама Ишода, когда кормила Кришну грудным молоком, и молоко начало выкипать, она побежала, чтобы спасать молоко, да, оторвала Кришну, положила рядом. Кришне это очень не понравилось. Кришна разгневался, несмотря на то, что этот поступок не понравился Кришне, но от этого все равно он остался чистым преданным служением, потому что мама Ишода, ее мотив был сохранить молоко,
чтобы Кришне приготовить ладу, чтобы приготовить много разных йогурт, разных сладостей. Вот. А кормить молоком она его может попозже. Поэтому это, несмотря на то, что Кришне не понравилось, было чистым преданным служением. И анукулена Кришна анушиланам, да, то есть анукулена мы разобрали, благоприятная, то есть для Кришны, анушиланам. Здесь тоже ану, приставка под руководством, шиланам значит усилие, чешта. И чешта бывает разного, да, на уровне ума, манаси, пакья, да, и шарир, на уровне тела. То есть мы усилия совершаем телом, умом, речью и даже бхавами, нашими, да, чувствами в сердце. И чешта тоже бывает двух видов. Праврити, да, и неврити. Ну, не то, что, а как бы, да, то есть запрещенное и разрешенное. То есть усилия мы избегаем неблагоприятного, да, там, лени избегаем, тамагуны избегаем, отчужденности какой-то избегаем. И наоборот, мы больше вкладываемся в позитивные процессы, больше садусанги, больше харикиртана, больше там, процессов бхакти. Таким образом, чешта, она, во-первых, под руководством, а во-вторых, это усилие в том, чтобы избегать неблагоприятного и бороться за благоприятное. Вот. Анукулена Кришна Анушилу. И вот это вот действие в таком сознании называется бхактир уттама. Рупа Госвами говорит, что это есть чистое преданное служение. И дальше Гурдев, он говорит, что еще раз, мы дамбха, да, оставляем гордыню. Ложную гордыню оставляем, а истинную гордыню развиваем. Все вот эти вот наши там, невежество, там, неискренность, тамагуну, все мы оставляем, а боремся мы за то, чтобы быть слугой Хари Гуру и Вайшнау и действовать с позиции чистого преданного служения, как вот в этой шлоке описано, а не Абилашта Шуньям. И поэтому Гурдев еще раз говорит, хорошо, чтобы нам оставить гордыню, еще лучше давайте посмотрим, какая она бывает. Она бывает, эта гордыня тоже проявляется в виде анардх, да, желаний, не связанных с Кришной. А какие бывают анардхи? Они делятся на четыре больших типа. Первый – это сваруп, да, сваруп, брам. Второй – асад тришна. Третий – это апаратхи. И четвертый – это хридая дорбули. Брам – невежество, да, когда я не знаю о том, кто я. Во-первых. Во-вторых, я не знаю, кто такой Кришна. Я не знаю, каковы мои отношения с ним. Я не знаю, какой процесс достижения этих отношений. Да? Четыре подвида, которые описывают свару брам или невежество живого существа. Затем следующая подгруппа анардх или проявление гордыни – это асад тришна. Да? То есть у меня, они же по очереди развиваются, свару брам, потом сразу асад тришна. Я о Кришне забываю. Сразу у меня пошли эти материальные желания, сразу у меня проявляется, что желание освобождения, да, желание наслаждаться мистическими совершенствами, второе, третье, желание наслаждаться в раю, и четвертое, желание наслаждаться вот в этом конкретном материальном мире, здесь и сейчас просто получать для себя капельки материального счастья. Это все начинает развиваться. Затем, борясь за этим счастьем, то есть третья подгруппа анардх проявляется, апаратхи. Потому что, гоняясь за этим материальным счастьем, я начинаю грешить. Я начинаю совершать апаратхи. Это что значит? Какие бывают апаратхи? Сева-апаратха, нама-апаратха, дхама-апаратха, джива-апаратха, да? Все виды апаратха. Но я не буду вдаваться здесь в подробности. Наверное, вы все это прекрасно знаете. Четвертый вид проявления гордыни – это хридой дорбули. Когда совершаем апаратхи, хридой дорбули – это слабость сердца. У нас развивается слабость сердца. Это что значит? У нас еще больше начинают развиваться такие четыре вещи, как, во-первых, лицемерие, во-вторых, гордыня, в-третьих, материальная привязанность и, в-четвертых, желание славы. И из слабости сердца у нас, как по матрешке, дальше разворачивается вот это вот наши шесть врагов. Это вожделение, кама, кротха, лобха, мад, мацари, да, вожделение, гнев, жадность, безумие, иллюзия и зависть. Шесть врагов сразу поднимаются, и наша жизнь, она получается полна беспокойств и страданий. И все это следствие чего? Того, что я забыл о Кришне, да, моего невежества, я отвернулся от Кришны, повернулся к эгоистичному, эксплуатационному наслаждению в материальном мире. Поэтому Гурдев говорит, что оставь это и совершай чистое преданное служение. Получи это отождествление. Я слуга Кришны. Хари Кришна. Оге. Окей, спасибо. Tomorrow you can listening more, окей? Okay?
if telling if somebody can question, they can do question, okay? Гурдев говорит, завтра мы продолжим. Сегодня, если есть у кого-то вопросы, пожалуйста, задайте вопрос. Хорошо. And you can tell, you know, next time you can were listening. We are listening this is Brajmandal Parikrama, you know. Where our Parikrama is the going, you are listening all Harikatha Brajmandal Parikrama. И Гурдев говорит, что следующее занятие мы начнем слушать о Враджа-мандале Парикраме. Да? То есть у нас будет виртуальная Враджа-мандала Парикрама, и Гурдев будет рассказывать о тех местах, которые мы будем посещать во Врадже, ну, заранее и потом впоследствии. So this time you cannot come to Враджа-мандала Парикрама. You can stay to Russia and you can mindly doing all Парикрама. And when you doing Парикрама and mindly also, you can get same fruit, no problem. You know, when you're staying in Russia, mindly you are thinking all Brajmandal Katha. Then also by mindly also, when do Parikrama, you can get fruit also, no problem. И Гурдев говорит, ну сейчас такие условия, что нельзя приехать во Врадж, но ничего страшного, вы можете совершать Парикраму в уме. И вы обретете тот же самый плод, как от физического совершения Враджа-мандала Парикрамы. This time, you can feel this vipralambharas, you know, viraha vipralambharas. So you can thinking all past time of Krishna staying in Russia, thinking all past time of this Vrindavan Dham. И Гурдев говорит, на самом деле это даже хорошая возможность, потому что это дает возможность почувствовать випраламхарасу, то есть настроение разлуки. Вот хочется приехать во Врадж, хочется физически сюда прийти, но не получается. И это создает некое чувство разлуки, которое очень ценно для баджана. И поэтому это даже хорошо. Окей. Вало Шри Мани Манджари Даси Ки Джай. Джай Гурдев. Найна Мани Манджари Ки Джай. Лалита Сундари Диди Ки Джай. Сундар Гопал Махарадж Ки Джай. Ананг Мохан Дас Ки Джай. Vishakha Didi Ki Jai, Radhika Dasi Ki Jai, Radhika Dasi Ki Jai, Madhumangala Maharaj Ki Jai, Dhandavad Maharaj, Anuradha Radha Ramana Prabhu Ki Jai, Dhandavad Gurudev, Hey Harsha, Harsha Gurudev, Okay, Pasiva, Sanatana Prabhu Ki Jai, And Sita Devi Dasi Ki Jai. Pranam Maharaj. Okay. Amal Krishna Prabhu Ki Jai. Kanchan Prabha Didi Ki Jai. Jai Gurudev. Indulekha Dasi Ki Jai. And Radha Ramana Prabhu Ki Jai. Jai Gurudev. Radha Amal Krishna Mother. Amal Krishna Prabhu Mother, what is name? Nila Kamalini. Nila Kamalini Didi Ki Jai. Ladini Sakti, Ladini Sakti Didi Ki Jai. Vrindavan Das and Dhar Jena Ki Jai. Nagari Dasi Ki Jai. And Bhanu Dulari Ki Jai. Bhanu Dulari? Harsha? And who is the with you? Bhanu Dulari? Переведите, сказал Гурдев. А он спрашивает, кто с тобой рядом? Это мой брат Саша. I'm Alexander. I'm live from Russia. He's my sister. She is my sister. Okay. Спасибо. Спасибо. Hare Krishna. Спасибо. Okay. And Neil Kamalin. Neil Kamalin, with you, your daughter, yeah? Нила Камелин? Дочка с вами. Дочка? Дочка, да, иди сюда. Да, дочка и внук Гопал здесь, в Краснодаре, со мной. Гурдев, also there is a grandchild Гопал. And another, this mother's name? Как дочку вашу зовут еще раз? Анангалатам. Анангалата? Анангалатам? Спасибо. Джасуданандан Арнапунна Диди Ки Джай. Джай Гурдев.
Gurudev. Ananda Pradayini Devi ki jai. Anagari Dasi ki jai. Okay, Madhumangal Prabhu ki jai. Nagari Dasi ki jai. Two Nagari, Dodo Nagari. And Sachinandan ki jai, Sita Devi ki jai, Radharaman ki jai, Yasoda, Yasoda Das and Sundar Gopal. Yeah? Sundar Gopal Sachistuta ki jai, Arnapurna ki jai, Balaram Krishna Priya, Syam Sundar Radhika ki jai. And it. And Asim Krishna Prabhu ki jai, Arnapurna ki jai. Krishna Das ki jai. Anand Krishna Das ki jai. Abhiram Prabhu ki jai. Madhusmita Didi ki jai. Amritananda Prabhu ki jai. Aghadamana Das ki jai. And Ananda Pradayini Das ki jai. Madhusmita. Okay, Harito, Anadi Krishna. Aghadamana. Okay, okay. Спасибо, everybody. Gurudev, okay. Gurudev, one, Gurudev, they sent one more quick question. Can I ask? Yeah, yeah. Jadamai Didi is asking question that in this, to have progress in bhakti, we should feel some disappointment with material world. We should feel some pain from material world from one side, and we should feel some realization and gratitude to Gurudev. So the question is, how important to feel dvesh to material world? How important to feel this disappointment from material life? Happened in material life. Yeah. Is it necessary to feel bad about material life? Some dvesh to material life. No. Oh, disappoint this material life. Да, is it necessary? You know, to feel pain. Yeah, why are you staying this material world, you know? You are staying this material world. Oh, Madan Mohan Prabhu, okay, Harsha? Okay, Madan Mohan Prabhu. Haribol Maharaj, Dandavat Pranam. Are you okay? Yes, Maharaj. Where are you now? I am in near the Delhi. Near Delhi. Your health is okay, Maharaj, now? Your health is okay? Yeah. Before, I am also a little bit sick, you know. Now it's okay. Okay. And your wife is okay? Yes, and she's okay also. Okay. I think this time you don't coming in Brajmandala Parikrama, yeah? Yeah, this time will not be possible. Yeah. You canceled my ticket for two times. Oh, two times? Yes, okay. Two times with two companies. Yeah, okay. Okay, Kanchana Prabha, Didi. And who is you? It's Amal Krishna Das. Amal. Okay. And where are this is the Narayani? Narayani, tomorrow will be program, house program, Namahati tomorrow. Okay. Where is Narayani? Okay. Hare Krishna. Dandavat Pranam Maharaj. Dandavat. Thank you very much for your election. Okay, Hare Krishna. Oh, Hari Bol. Hari Krishna. Hari Krishna. Sundar Gopal. Yes, Gurudev, Rade. Darshan de da. Sundar Gopal, а можно еще один вопрос задать? Ну, сейчас по очереди давайте попробуем. One devotee, new devotee. You know him? You know to him? Yes. Chaitanya Chandra, okay. Chaitanya Chandra Prabhu, Radhe. Chaitanya Chandra Prabhu, Radhe bol rahe hain. Okay, no, when you are stay this material world, you know,
when you cannot beyond up this Maya, you know, when our bhajan is the very high class of our bhajan, when not beyond of this Maya, when stay this material world, when coming any problem, sometime you know you are feeling this problem. Yeah, sometime feeling the problem. But this is the, you know, one slogan is the Srimad Bhagavat. Bala bhakti parasanubhava virakti anyatra chaisatrik ekakala. You know, this slogan is the telling when your bhakti become increased. Bhakti, then parasanubhava, then you can get this the transcendental realization. When feeling, then bhakti par virakti anyatra, then this is virakti, you know, renounce and third stage. Then give example, when you take some food, then one time three thing you have happening. When you get some food, then your belly also full. You also become satisfied, happiness coming. Like this, when bhajan, you are slowly, slowly increased, then this material, all suffering also move. Without your bhajan not increase, you know, that then you can feeling some, you know, problem this material wall. But when bhajan you are increased, then easily, slowly, slowly, this bad thing is the move. Okay. Gurudev, and also two more questions they sent, but I first translate. Tomorrow, listen to tomorrow. Today, tell this. Окей, Гурудев. Гурудев говорит, что вот, ну, вопрос какой? Нужно ли испытывать страдания этого материального мира, да, для того, чтобы продвигаться в бхакти? Насколько сильно нужно страдать? Насколько важно страдать, чтобы продвигаться в бхакти? Такой вопрос я задал Гурудеву. И Гурудев говорит, что на самом деле, когда мы вдали от Майи, то у нас есть больше возможностей совершать баджан, вначале он сказал, да, когда мы в себя немножко отдаляем от Майи, то у нас получается больше ресурса, чтобы совершать баджан. Но это нужно делать разумно, да, не фанатично, не, чтобы было истинное отречение. Да, и Гурудев произносит шлоку «Бхакти правишу абхио виракти». Он говорит, что сначала приходит, да, человек совершает садану, получает бхакти, да, у него развивается преданность, любовь, живое чувство к Господу. От этого приходит удовлетворение, и от этого, только после этого виракти, только после этого уходит материальное страдание. Поэтому вместо того, чтобы фокусироваться, да, на страданиях материального мира, лучше просто постоянно усиливать баджан. И в этой шлоке во второй части говорится, что так же это происходит, так же, как когда мы едим пищу. Сначала мы чувствуем вкус, с каждым, да, новой порцией мы чувствуем все больше насыщения, и голод уходит только после этого. Поэтому наш фокус больше на то, чтобы совершать баджан, а все неблагоприятные страдания – они сами собой уйдут из нашей жизни. Хари Кришна. Окей, Харшот. Хари Кришна, Хари Кришна, Кришна Кришна, Хари Хари, Хари Рама, Хари Рама, Рама Рама, Хари Хари. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna,
Krishna, Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Jai Gauru Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo, Jai Gauru Hari Bo, Jai Gauru Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo. Aur Premanande Hari Hari Jai Gurudev Adini Shakti Adini Shakti Harshwa Yes, thank you. Okay. Oh, good. Okay. Okay. Sachisuta, Harsha, Sachisuta. Yes, thank you, Gurudev. I see you. It is the best. Yeah, thank okay. Your robot okay? Your robot okay? Yeah, good. Okay, okay. Coronavirus. No good. Huh? Corona. No good. Oh, okay, okay. Karuna. Karuna. Yeah. Luwam aur corona ki tarah badi. Shem badh gaya. Band kar. Bye. 10 crore rupaye bhej do tumhare kaise. Ну, Гурдев сказал вопросы в следующий раз, остальные там еще два вопроса завтра. Вы, кстати, кто вопросы, лучше скиньте тоже в этот, ну, в чат кидайте, и там, ну, не в конце, а, ну, чтобы подготовить Гурдева, тогда можно будет заранее еще сказать, что сегодня там 4 вопроса. Ну, вот так можно. Все, спасибо. Хари Кришна. Дорогопал, братан, спасибо да. тебе спасибо за перевод. Большое. Заслужение, Хари Кришна. Ой, вам спасибо, что задействовали, а то я все прячусь, а тут меня достали, вы заставили. Я очень рад, спасибо, Хари Кришна. Знаешь, как Сундар Гопал получилось? А вот это вот сейчас твой голос и такое ощущение, что в Индии, да, такая самскара, что сейчас было такое... Да, он сказал, стресс при кошке, говорит, даже на лоток сходили, говорит, не так воняет. Сегодня. Хари Кришна. Он килограмм тоже закажет. Я там вроде вышел на оптовиков, они должны скинуть. Ну ладно.